На конкурс дети читают стихи. Шилова Валерия, 7 лет. Скоро Новый год, Михаила Азарьянца. Скоро-скоро Новый год, за окошком снег идет, воробьи дрожат под крышей. Сладко спит в берлоге Миша, по ночам трещит мороз, щиплет зябликов за нос. Елки выстроились в ряд, поменять лесной наряд. Шапки, шубки снеговые, на гирлянды золотые. Скоро-скоро Новый год, смех у елки, хоровод. Дед Мороз большим мешком по лесам идет пешком. Звезды светят ему ярко. У него в мешке подарки: мандарины, апельсины для ребят страны России, вафли, яблоки, лимоны и орехов миллион. Поскорее Новый год, детвора